Почему мы попросили вас собраться и пригласили всех присутствовать на собрание? 30 июня этого года Национальная комиссия, которая осуществляет регулирование на рынке полноценных комплексов в сфере электроэнергетика и энергетики, своим постановлением утвердила порядок проведения открытых слушаний. Под эти слушания должны попадать все вопросы, касающиеся действия и деятельности как мы, в плане выработки тепловой энергии, в плане осуществления ремонта, в плане высоких программ. Поэтому все это должно проходить не не в обсуждении на местах по причинам местного самого самоуправления. Мы сегодня хотели вас э, проинформировать и проговорить с вами два вопроса, как технолог, так и опыт Это инвест-программа на транспортировку тепловой энергии, это инвест-программа на выработку тепловой энергии, и это в следующем месяце на поставку тепловой энергии для потребителей. Все эти вопросы они будут кратко показаны на слайдах, и если какие-то вопросы будут, по этому поводу, замечания, 62 громаді. Маємо 47 людей, віддалі такого пункт, 200 пунктів, 224,5 кілометри, коли на обчисло зняти 60 км виходить вверх, там 45,7 кілометрів складується та на 20 років. Випалива на нашого газ і... Резервне паливо е не передбачено за якому. Актернати працюють на певні. Але резервне паливо паливо це пробне районі. Основними цілями нашої національної програми є економія газу та електричної енергії. за рахунок зелені ситових партій, за рахунок зміни дробна режевих насосів, репуляційних насосів. Будемо встановлювати на ці насоси частину розлювання. Будемо встановлювати погодне регулювання тепловісті, температури в і сходи. Також будемо впроваджувати автоматизовані системи контролю політичної процесі. Інвестиційна програма буде насуватися за рахунок як контролю контролю, так і за рахунок переможчих систем об'єму фінансування, програми викладає трошки більше фінанси. До інвестиційної програми розпочали такі заходи, як реконструкція котельні по проспекту №131А в місті червоний і конструкція котельні місця полюблять. Улиця Шевченка Ну, Планування провадження даних заходів. Виконувати заходи у зв'язку з тим, що ці хто мають

программы были размещены на официальном сайте предприятия. За час размещения за вашим на фото пришли два запитания. Зараз зачитаю. Почему по какому принципу выбор котельной для включения инвестиционной программы в отель ТК-18 -го года пал именно на котельную по проспекции Мира 151А города Чернига, а не на другие котельные. Выполнение работы с реконструкцией котельной

Коттеджам их отнюдь не даром ставлят 70-72, 70-100 солдат, это должность быть менеджером этого коттеджа. Чиновников я сейчас знаю много, я расскажу. Тринти уже на данной коттеджной на одного на тот факт, что по замене храмных труб и подобные части на коттедж. работы с конструкции можно было проводить не большим лежопальцем, не говори. Коттеджная Дана картина працює на потреба гарячого водопостачання. І виконання робіт в пальний перевірку на цій картині дозволяє переключити вантаження по ГВП на картині льот на 131. Тобто ми будемо своєчасно в повному обсязі надавати постріл гарячого водопостачання абонентам, які підключені до картинки повернутися про дві.

она выполняется сугубо за счет мощных числений. Перекладка, необходимость этой перекладки и на данном участке в это будет работается в действии армии. Длина этой перекладки составляет Скитайского усугаться метров. метра. Это самый болезненный участок. За последние несколько лет здесь происходило наибольшее количество прорывов. Как вы знаете, теплоте обязаны проводить испытания. Испытания проводятся нами два раза. Год. это после окончания кредитного сезона и перед началом следующего кредитного сезона. В результате гидравлики на этом участке сети за последние три года было порядка 13 прыгов. Естественно, дальше вот до дыры не имеет никакого ни смысла, поэтому в сессии совета была утверждена данная инвест-программа, я повторюсь, это 1,6 миллиона гривен, это чистый за счет вот, очистки. Перекладку мы планируем выполнять, реализированную другой, уже состоялся аукцион на эту услугу, Поэтому примерно в сентябре месяце, предварительно на начало сентября, середина сентября будет выполнены данные. все можете посмотреть, мы еще покажем еще средства массовой информации, и уже вам обязательно города, потому что это уже скорее было на городских чтобы дыры не лотались, а мы планово подходили к замене. То есть это будет каждый год по 200-300 метров.

Потому что старые технологии, когда трубы прокладывались в прошлые стороны, потом выполнялась изоляция с помощью минеральной ваты, подходит уже в прошлое. Минеральная вата сама по себе не есть таким эффективным дезинфицированным материалом. Кроме этого, дезинфицированная вата, э, она обладает гидроскопическими свойствами. Труба находится в канале, труба находится в земле, она подтверждена действию коррозии, подтверждена действию влаги. Поэтому срок действия даже в самых лучших складках, как у вас трубы, что собой представляют. В заводских условиях стальная труба подвигается от обработки Потом сверху забывается специальная пена, сверху обмывается пластиковая изоляция. Потери а тепловые в таких трубах в два с половиной раза меньше, чем в трубах в тех, которые использовались до этого. Срок эксплуатации по техническим характеристикам завода и изготовителя больше 35 лет. А Практически мы понимаем, что это 50 лет

заработной платы сотрудников и отключение участков со сливом воды потрачено э, с порядка, с порядка, 700 тысяч. Те работы, которые мы хотим сделать, это 1,6 миллиона гривен труба и порядка 1,5 миллиона рублей. То есть мы понимаем, что 5 лет срок окупаемости данного проекта, и это и есть правильно, это есть экономически необходимо, и в этом направлении надо двигаться. Понятно, это вопрос был актуальный, но для потребителя данная инвестипрограмма никаким образом на тариф не влияет, потому как она делается сугубо за счет мордопочисления, где это была оформлена и в том сессии хорошо. Источником управления данной инвестиции программы является не кибер, которая делает сурприз, а может быть, когда можно начисление, выполнять направлять на сохранение восстановление основных средств, основных средств, собственно, и их является судь, вся команда положения.

которые жители города Чернива получили в этом году Средний тариф, не средний, а нормативный тариф для практически составлял 30 гривен, 29 гривен, 70 копеек. При этом, ну, При этом мы закончили отопительный сезон 16-18 года, в среднем 17 гривен 81 гривен. Соответственно, это показывает, что минимум э, 60% не просто экономит. До конца, как уже сказал Алексей Юрьевич, до начала отопительного сезона будет на 100% учеба, соответственно, никто не будет платить уже нормативно. Все будут платить, согласно постановке 630 и постановке 1037, начисляется по среднему, даже те дома, которые не имеют технической возможности установить эти счетчики, будут начисляться по данной постановке, соответственно, иметь среднюю. Еще маленькая там Есть дома по уходу, которые считаются частной особенностью. Туда счетчики тоже бесплатно. При этом такие формы которые осуществляют свою деятельность в соответствии с законом, самостоятельно за пределами государственных органов, в государственной деятельности. Все поставки осуществляются, в основном через электронную систему электронного профиля. Это только аукцион и в электронном виде происходит. Такие мы не влияем, мы только требуем, чтобы у вас соответствовали какие-то Мы не можем влиять на поставщика. Если есть спекуляции, по которым уже я и кто-то, кто хочет купить, но кто не должен, мы не проходим. На сегодняшний день мы уже умеем поставщика, мы еще мы не сформировали, мы заканчиваем проект, мы не сформировали, сколько мы дадим до сантиметра, какой Но поставщик уже есть, это обо предприятие, предприятия, энергоресурсы. По сути, это одно из лидеров поставок, данного не один по Украине. Если вопросов нет...

По факту в 2016 року, если мисля департамента ЖКХ, імені складування заключення тарифов, де населення фактично собі вартості послуги в адміністрації. Прогнозні тариф і економічно грунтованість замовити положение населення, що кількість без кожа. Якось останньому перегляду для населення встановить. 8 травня 2015 року, 11 коригування 1 липня 2015 року. Ставили сьогодні 100 таріка на в надані населення. Дівчата рефона послуг централізованого опалення та покриття потеряння води були встановлені на базі витрату крімства за 2014 року. Коригували ставлені загоні та року по статтях паливо, електроенергія, пали, пали, втрата на втрату праці, перехопання. Та Але на сьогодні вони залишаються з другого іншихся ця потрапи, які ви підлягають регуляндії. У 15 16 роках, після вже видання в відбулося зростання на статті витрати це втрат більше, ніж два тижні, діючий, розмір порядник складав 4 мільйони 260 тисяч гривень, а станом на серпні 2017 року це все складає 8 мільйонів 60 тисяч гривень. Втратик в таких податок на землю та орендна плата за землю ділянки в діючому складають до 300 тисяч гривень на рік, станом на серпні 2017 року фактично витрати вже складає 2,500 гривень на рік. Дорогі мінімальна заробітна оплата, яка в діючому телевіде бази, де вона краще за 2092 гривну, значить платка, рік, база для розрахунку в діючого територію на Прогнозованому материнську банків є що СІЗО 19 гривень. Середня закладів наплата, теж якась надання вкладає складає тисяч сітків ігри, середня західна плата почерпівської області по промисловості на серпені 2017 року вкладає 6084 гривень. В зв'язку з останнім цього позначення степені було, що закупається поступово зменшення особенної організації поплової енергії. Також заворот, вопрос на рахунок плавої кількості буде некориснет теплової мерії у бік з менше. Від корисної корисне теплової енергії складає 6 тисяч її поговорити на рівні, прогнозному роботу закажуть тисячі героїв метрів. Летар на помірку проладу обліку теплової енергії, згідно закону України про корабльний облік теплової енергії та водопостачання, з правилами тарифами буде виключені, що призвело до знищений тепросту та їхні. Наступок заставки основного долга в плановом пало Павло возросло на 4 лицовки, электроэнергия на 12 лицовки, приема на 12 лицовки, плата на 63 лицовки с нарабованием, проекта заявка на 117 лицовки, когда так разделы на 4 лицовки. Лицовок на тарифе по и Это то, что я

Причина вимішається в ньому виробника приєднатися полової енергії. Підприємство має забезпечити до 100% теплової енергії, яка з спораждами. Станом на сектор 2017 року оснащеної загальноподаткового наприклад постановлення. Поносили 70% загальної кількості по, по місту Чорного, по області 62% загальної кількостей. Це на серпні 2017 року. По бюджету постановому 83% і побільше споживачам 78%. Станом на 1 грудня 2017 року ми повинні забезпечити до 90% за певній кількості проговорив обшли до лічиків. На сьогодні ця програма інтенсивно виконується. Ми сподіваємося що бюджетне фінансування дозволить нам за викликанові довідку в повному домі.

подхожие уже распределяется дебатами городского союза. Да, по перейдем к нашему следующему вопросу, который мне рассказывает Татьяна Степанова. У нас увеличение тарифов. Сказала уже Татьяна Анатольевна. Мы регулируемся двумя законами. Это закон о проявлении от 9 июля 2010 года 2479 про государственное регулирование в сфере коммунальных услуг и постанова 377 про порядок формирования тарифов. На сегодняшний момент данные тарифы, которые мы предлагаем, действующие, составлены на базе не 2013 года, как а на базе 2012 года. Я а, регулировала, некоторые корректировала статьи, но эти статьи были корректированы исключительно за их инициативу. такие две статьи как топливо и электронные. Остальные все статьи остались на уровне действия а, еще 12 года. А, да, да. на, на года. Сегодняш, на, сегодняш, на сегодняшний день а, тарифы по очевидной клетке. То фирма технолог находится в три самых низких тарифов по регионам Украины. Это можете увидеть на представленной диаграмме. Соответственно, они есть убыточные. На сегодняшний момент, поскольку они не присматривали с 2017 года, на сегодняшний момент, по результатам 2016 года, наше предприятие пронесло 100 миллионов требуют. Прогнозируемый убыток по деятельности производства транспорта и поставки на 2018 год планируется 184 миллиона. Соответственно, без, без поднятия данного тарифа мы просто предприятие не может симулировать данный убыток. А, также а, мы предлагаем а, институтам на ваше обсуждение выносим тариф, который на сегодняшний момент действующий на для центрального отопления стоимость 1 калории составляет 953 гривны 83 копейки прогнозный тариф 1225 гривен, 26 копеек. Основные причины, которые повлияли на увеличение данного тарифа, составляют, а именно, это топливо, которое составляет 62% увеличения. С топливом есть постанова, которая действует до 23 марта 2017 года, о том, что стоимость угля, которая заложена также в тарифе для населения, стоимость одной э, тонны угля составляла 1727 гривен. С, с 1 апреля НТРЕ э, внесло изменения и утвердировало стоимость одной тонны 3222 гривен. А, но несмотря на это, НТРЕ КП для конечного тарифа не вела данную стоимость угля ни с 1 апреля, ни с 1 э, июля. На сегодняшний момент убытки по предприятию в связи с несведением данной постановы действующей составляют 8,4 миллиона гривен. Второе, вторая причина основная – это увеличение электроэнергии, которую мы покупаем через его по На сегодняшний момент, поскольку было изменение, действительно индексировалось НКРГ в последний раз нам данную статью, единственное, что они проиндексировали с состоянием на 2015 год. Соответственно, с гривны 58, с гривны 58 Данная электроэнергия за один часа сейчас составляет 2,02. Соответственно, данное увеличение этой электроэнергии составляет процентом соотношения 8,29. Третья, третья основная статья, которая до увеличения нашей статьи, это аренда, арендная плата фонда «Полмоня», про которую уже говорила Татьяна Анатольевна. Увеличение а, непосредственно данной статьи повлияло у нас а, на 5% 52. А, четвертая статья это стоимость покупной воды, которую мы покупаем в черги водоканала. Соответственно, стоимость данной воды, наверное, каждый из вас это тоже ощутил, была установлена на базе 2012 года. Соответственно, стоимость одной покупной воды составляла на тот момент 4,94 копейки без НДС стоимость стопа составляла 2 копеек. 70 копеек. На сегодняшний момент стоимость одного куба составляет 7,94 и точно так же, соответственно, стоимость одного стопа составляет 6 гривен 79 копеек, что привело до увеличения в конечном тарифе всего на 5%. Также есть еще из одних основных статей, это арендная плата за землю. Соответственно, данная арендная плата, опять же таки, городам были приняты, была принята новая переоценка земельных участков, которые чинить Чениковская ТЭС. Эти деньги остаются в городе. Данное увеличение произошло на 90, ну, практически на 1% увеличение тарифа. Прочие затраты, которые у нас составляют 18%, Основная часть этих 18% это заработная плата. Всем известно, что заработная плата на сегодняшний момент с 1 января составляет 3200 гривен. Прожиточный минимум на сегодняшний момент до окончания этого года составляет 1762 гривен. А, но ну, даже учитывая данные показатели, которые я сегодня назвала, мы а, ну, в тарифе закладываем вообще проект нам позволяет жить минимальную заработную плату, это 1749 гривен. То есть среднее состояние на 1 августа 2017 года. Как вы понимаете, это намного ниже, чем даже 10 Соответственно, увеличение всех материальных ценностей, горючих смазочных материалов, металла, электроприборов, запчастей, все что угодно у нас на базе 2012 года. На сегодняшний момент мы закладываем 2,1 раз увеличение, по факту это практически 5 раз, мы закладываем 2,1 раз увеличение данной, данной, статьи. Соответственно, общая сумма всех прочих составляет у нас 18% от общего увеличения тарифа. Соответственно, со всего прочего, тарифы, тарифы в результате всех расчетов, тарифы для геокалорий на население составляют 1225 ,26 копеек, 26 без приборов без прибора учета на 1 квадратный метр 31 копейки. Тарифы для горячего снабжения 73 ,90 копеек. Тарифы для бюджетных

в реалии, они точно так же утверждаются что в той же самой комиссии, если это топливо, это постановление КРИ, если это уголь, это электроэнергия, если это вода, все остальные налоги, платежи, минимальный заработок. Поэтому да? я хотел сакцентировать, потому, потому что данное изменение это четкое приведение в соответствии всех составляющих тарифов. Это раз, но это больше, как так lots